Всем привет, чтобы вопросов не было, что это именно рейка гремит. Двигатель прогрет, проехал где-то 20 с копейками километров. Ну, на ходу я не смогу записать, да, а вот стоя на месте, сейчас попробуем, микрофона хватит, не хватит. Сейчас педали отведу. Ну, это отчетливо слышно, что это рейка. И также маленько, ну и по ощущениям на руле тоже.